вообще никакого прохода нет, потому что все так похабно сделано. Когда здесь сильно грязь, я вот вокруг дома иду с палочкой, помойку вот тащу. Вот. Я здесь уже не пройду, не перескочу. До колен грязь. Вот сейчас вот летом это все растаяло, здесь ямы. Ну вот новый депутат, фамилию сейчас я не скажу, он на собрание проводил и сказал, что все сделает перед выборной кампанией. Вчера приехал Бобкат, вот это вот все разрыли и все опять оставили.